хотите в часть пробить данные, получается? Сейчас проверяем вас. Что она вам дает? Это ваши протоколы. До выяснения обстоятельств мы имеем право вас задержать. Я вызвал сюда патруль. Я так понимаю, без документов, один и второй. Вас незаконно либо остановили или что? Посадку сворачиваешь и все, и едешь. А там где Ташкерин. Я разъебусь и меня поймают уже. Что за фраза, блядь, повязали? А куда едем? На заправку. Слышь? А потом? Здорово, заебал. Здорово, заебал. Куда? А потом куда? Что? Кататься. Где? На холодную. Я понял, что на холодной, а где? На холодную. Отлично. А потом? А потом? А потом, после машины. Макс только что зацепил кого-то. Макс зацепил? Бабушку вот эту? А? Бабушку вот эту? Бабушка прикольная. Знакомиться будет? Что, бабуля симпатяга. Такая, на стиле. Она лысая. Да. Я не видел. Лысая, а ты только заметил. Мы так лысые. А что она говорит? Покатайте на мотике. А, так это твоя тема, он у тебя Так я говорю, я так и не понял. Мы поехали хавать. Чугуй. Так что, не надо после? Не. Ну вообще, слышь, вообще надо. Ладно, потом. Не, быстро ехать не будем. Не. Я так быстро обычно не езжу. Вообще, блядь, как путь ничего не поменялось. Слушай, ну там кусочек был коротенький, маленький. Ого, нихера себе там красно. Ну охереть прокатились. Выхлоп красный. Просто краснючий. Вот это нормально мы дали, конечно, жизни. Нормально без поворотов перестраиваться тебе, братан. Как дела? Все хорошо? Только без тебя. Твой мотик красивее, чем ты. Все. Кто угодно красивее, чем я. Ух ты, ежик. Что там происходит? Чтобы вы не ёбнуло. Пластмассой воняет, конечно. Блядь, это пиздец. Здесь народ убегает. А, затушек. Вот это блокбастер вечерний. Охренеть. Это как будто не та дорога. Не похоже, что мы к АТБ выйдем, да? Да. Я, кажется, немножко зарылся. Ну красавчик, конечно, что сказать. А я тоже не промах. Вот как-то так. И никак иначе. Слезы по щекам. Я там тупо выкинул, я не хотел туда. Да я понял, ты такой тю, катапультировался, короче. Я думал, что ты наебнулся. Нормально мод перепарковал. Опа. Давай вот туда на траву толканем. Опа. Так. Оп. Оп. Сука, иди сюда, блядь. Ебать комбинация. Иди сюда. Ну да. Фу. А.
Да я тут кочки такие, я не ожидал просто. А я газанул. Старший оперполномоченный Харьковской делегации. Вы хотите в часть пробить данные, получается? Сейчас проверяем вас. А, ну, данные на запрос чего? На предмет чего? Участвовали ли мы в ДТП или нет? Да, были ли у вас за последнее время ДТП? Просто если вы говорите, участники скрылись в ДТП, Да, участники скрылись. то, ну, как бы, их данных нет. И причем тогда наши данные? Устранены даже. Мгм. Какая-то часть была забита. Ну вот, я ж вам как бы к этому и подвожу. То, что, ну, нету повреждений явных, как бы, не устраненных никаких. Но нам нужно просмотреть вас на наличие штрафа. Ну, пойми, у нас такая работа. Но А вы- отрабатываются все владельцы. Хорошо, на наличие штрафов. Штрафы оплачиваются через... Штрафы будешь сам оплачивать. Ну, я же вам об этом говорю, как бы, а вы тогда к этому при чем? Вы На наличие? участник или не участник? У меня есть Если- штрафы, допустим, на машине, теоретически. Не надо, я говорю, Ну, машина и что не это касается. изменит? Я говорю, участник ДТП, не штраф, ДТП. Если вы участвовали в ДТП, нам придется вас опросить. А если у вас какой-то маршрутный лист, ну, то есть, Маршрутный лист. ну, конкретно на опрос? Вот вы говорите, у вас наводка, вот, У в нас чем? есть поручение следственного отдела. Алло. Ну, оно в устной форме, я так понимаю. А в какой? В официальной? А его можно посмотреть? Вам сейчас нужно? Ну да. Ну просто я сейчас попрошу его сказать. Не, ну вы так спрашиваете, ну какая вам Что разница? общаетесь? Нет, я нормально общаюсь, я так всегда общаюсь, понимаете? Тому тебе говорю, предоставь свои документы. Так я предоставил, я ж показал, Проверим по без базе. проблем. Если у тебя наличие штрафов каких-то. Ну это какой-то, я первый раз такое слышу, это что-то придумали, ну конкретно. Или тому подобное, все. Если на тебе ничего нету, мы поехали дальше. Так, Мы ну, смотрели, что транспортное средство не бито, нет никаких... я же вам объясняю, вы говорите, покажите документы, мы показали, вы дальше мы вам начали только там. показали, правильно? А куда там мы запишем? То есть самый главный Куда вопрос, запишем? Хочешь, я не буду ну никуда вы же записывать. куда-то Хочешь, я пишете. не буду никуда записывать, я просто наберу дежурную часть, тебе проверят и все. Наберите, да, ну без проблем. Я же вам о том, что не надо никуда писать Всё. мои данные. Я не понимаю, когда просто подходят люди на какой-то машине обычной, ну, гражданской, и там что-то Мы спрашивают представились, мы без представились. причины. Мы представились. Ну вот, мужчина представился, вы не представились. Я с тобой просто не успел даже начать Ну я разговор. понял, ну это надо изначально А делать. вот, говорите. А с кем? Кому? Ну, сотруднику моему, который просмотрит ее по базе. Сейчас вас. Хорошо, а может представиться на громкой связи? Пусть он представится на громкой Да. связи. Что за бред, я не понимаю. Ну, я вам ж кому-то, представился, я ж правильно? кому-то даю свои данные Ну. по телефону. Ну, Ну, он может представиться, что он сотрудник такого-то, такого-то отделения. представься какого-то Здравствуйте. отделения. Можете, пожалуйста, представиться? Записывай, вернее, пробивай данные. Давай. На наличие штрафов, Участие в ДТП. участие в ДТП, порушение правил переезду перехрестю. Когда? Первый раз слушаю. Какой автомобиль вообще? На каком автомобиле? А на каком порушении? Ну вы на каком? Ну, я на нескольких езжу, я ж не знаю, На не каком буду все автомобиле? называть. Я даже скажу, это 2018 год. Да, по-моему. 17-й год. А, На каком даже автомобиле? 17-й. Иш-Ода. А? Иш-Ода. Да, номера не помню. Он оплачен уже давно. ИЖ-27. Да, да, да. Еще есть там какие-то? Ауди был автомобиль? Ну и что? Ну а что дальше с этой информацией делать? Ну это ваши, правильно? Ауди. Я не знаю. Ну, с вами составлялся протокол? Ну смотрите, вы сейчас штраф проверяете, я просто не пойму зачем. Ну что это дает Пытаюсь информация? понять, Ну что это она вам ваши- дает? Это ваши протоколы. Что она вам дает конкретно? Нам дает это. Да, это Мы информация. хотим сейчас удостовериться, что это на самом деле вы. Вы Так. мне просто не показывали свои документы. Я не Так. видел, я не понимаю на данный момент, а Так. вы Ну, у этот коллеги. человек или нет. Да, у коллеги можете спросить, я же вам показывал. Олега сейчас не тут стоит, правильно? Мгм. Ну вот. Проверяю я. Мгм. Я как сотрудник полиции даже... Я просто не понимаю, штрафы, но никто никогда не проверяет, ни Что еще сотрудники полиции, ни тем более уголовного розыска. Вот так подходить на улице и пробивать штрафы на машину. Но это бред, вы сами посудите. На чем? Так а что еще? Ну, вы же сказали, вам ГРПБ не надо, я вызвал ГРПБ. Не, я же уже предоставил, мы уже предоставили, да. То есть, в принципе, Все полиция. кого? ГРПБ. Вы сказали, покажете это в телефоне. А? Я не в телефоне. Ну, мы не задержаны, мы можем ехать. Или мы задержаны? Подождали. А чем мы будем ждать? Мы предоставили данные, как бы вы проверили и до сих пор у нас не отпускаете, или в чем вопрос, Да, я не только пойму. вот только что на данный момент сказали человеку, что мы хотим сюда видеть людей в форме, Нет, я так не правильно? говорил, у меня И, все есть.
хотели так не говорил. увидеть патрульных, которые будут по планшету проверять, Нет, я правильно? сказал вам конкретно то, что вы люди без формы спрашиваете такую информацию. Без формы. Я вам не говорил, что я хочу увидеть людей в форме. Не перекручивайте, пожалуйста. Ну, я понимаю, но оперативные сотрудники за штрафы не уточняют. Вот в чем загвоздка. Понимаете? Ну, точнее, Поэтому- наличие человека в розыске. Наличие штрафа. Ну, в розыске, да. Так я же вам Вы дал. мне хотите мои дал функциональные информацию. обязанности Ни в коем рассказать, случае. Что я должен, что Ни я в не коем должен? случае. Я вам просто говорю, что люди без формы наличие Вы штрафов говорите не неправильно. проверяют. Ну и конкретно вот вы спросили на наличие розыска. Мы в розыске? Вы не в розыске. Вот, ну, а от чего тогда, как бы, ну, вы нас держите, или я не знаю. Знаете, я только что уточнил, проконсультировался. В принципе, если мы не задержаны, то мы можем спокойно ехать, потому что времени у нас тоже в обрез. Кто вам сказал, что вы задержаны? Ну, я же говорю, если мы не задержаны, ну, по факту, мы можем ехать. До выяснения обстоятельств мы имеем право вас задержать. Ну, тогда составляйте протокол задержания. Протокол задержания составляется в отделе полиции. Ну, хорошо, а вас вы на месте доставлю- не можете? Нет, в отдел вас здесь никто не задержит на А, улице. ну хорошо. Я же вам говорю, Задерживают я ж вам говорю, только, просто только в помещении. я же вам говорю, просто ждать кого-то, это нужна полицию, это можно часа и два. Не, Нет, два. С учетом они загруженности, с учетом- Они с Безлюдовки выехали, едут сюда. Я вызвал сюда патруль. Патрульные сейчас подъедут, но это тоже как бы, Хорошо, а причина? проверят и поедут. Так вы же проверили. Я проверил. Я Ну. не понимаю, имеете вы право ездить, не имеете права. А у вас тут без шлемов ездят, да? Бывает. А? Всякое бывает. Ну, а пока в шлемах никого не видел. За ними не ходите? Уголовного розыска. Мы, если просто едем и кого-то видим, мы останавливаем. А когда Смотрите, я с патрульной полиции, Мгм. майор Власенко, моя фамилия. Сотрудник уголовного розыска. Ага. Там они отрабатывают, ну, так, как в трех словах объяснили, по ДТП. Ну да, они Тут сказали. они еще так, ну, Мы то есть сказали, что мы не участвовали, как все бы. формально. Да. Нам надо просто, ну, кто вы, что вы, и документы на транспортные средства. Номера. А он, видите, отломался. Ну, есть надо? Техпаспорт. Конечно. Я так понимаю, без документов, один и второй. С документами один и второй. Вам уголовный розыск не так. Патрульная Почему? полиция- Я показывал ребятам документы. А, Конечно. Перевищення, да, не сплачене, водіям. Сплачене. Ну тут не сплачено. Ну, это у вас не потянулось еще. А що це за мотоцикл? Що це? Вот это що за мотоцикл? КТМ. Це Ямахи? Нет, Австрия. Ну, так и называется, КТМ. Так и называют. Кати, толкай, мучайся. Здравствуйте. У вас там вопросы были по поводу того, что вас незаконно либо остановили или что? А тут часто вы бываете? Первый раз. Первый раз Да. сразу с подарком. Да. Первый раз. Зато запомнится. Ну да. О, Это Хорошево называется. понятно. Ничего не поменялось. Не, ну как, поменялось, все поменялось. Понятно. Ладно, спасибо, ребят. Да не за что. Не расстраивайтесь, что мы вас. Всего доброго. До свидания. Типа все. Думаю, все приехали по очереди, поспрашивать. Сколько жрет, сколько прет. Пиздец. Алло, слышишь? Да, походу, уже разъезжаются, понял? Ну, сейчас, типа, говорят, всего доброго. Короче, стояли, мариновали 2 часа. Просто на тупом. Типа, следаки, потом еще вызвали патрульку, и еще какие-то, типа, подъехали. Короче, там уже пацаны собрались ехать. Сука, блядь, как жалко, что у тебя мод бездомный. Можно было, блядь, хуй показать, блядь, и поехать просто. Сука, а я вспоминаю, что у тебя, блядь, нет уж, блядь, этой хуйни. Да, ну не понял. Даже листа, думаю, пиздец. Сука, я еще с ними закусился, думал, у тебя нихуя нету. Думал, ну ебана жизнь. Блин, по-любому, что даже если поедем, этот начнут. А, типа что, ждут? Не так, ну ты того огорчил нормально. Сука. Так, надо катить, пока не потемнело. Хотя бы выехать в город. Как, братик, катить? Алло. Молодец. Если шел кусты. Сколько там? 3500? Так они уже отъебались. Ну что они тебя видели, что у тебя категория, не сказали, что если А. поймают, что 3500. Ну да, что-то такое. Ну меня хуй поймают, ебать. Да я- В посадку сворачиваешь и все, и едешь. Они же за тобой хуй. Тут посадок, глянись, везде. Но в лес уже ехать не камильфо. Ну давай быстрее. Ты можешь еще быстрее передвигаться? Да, бля, я в сапогах. Кот в сапогах, блядь.
как бы не для спортивного бега. Короче, смотри, есть два варианта. Первый вариант, типа, пацаны пишут, рекомендуют ехать через Ебеня. Я хотел напрямую поехать, потому что тут один только выезд. Ну вот, через переезд. А Ебеня хуй вот туда куда-то, это вообще другая сторона. Потому что они говорят, что скорее всего буду где-то сидеть ждать. А второй вариант, типа, вызвать пацанов, приедут на бусе. Типа, ебались они в рот, короче. По байке этих вылетит, нет? Сука, байкер, блядь. Вот такие там мы просто слушаем. Вать, ну ты тут все село сейчас забайкер. Сейчас не только они, сейчас все село повыходит уже. А по Ебеням ты посмотрел, что еще есть какие-то выезды? Блядь, ну мне кажется, вот тут один, вот через переезд вот эта хуйня. Ну, можно по-любому там как-то где-то напетлять, ну, блядь. Ну, сейчас потемнеет. Путь это туда, да. И пизда. Что-то должно быть. На О, на Мельфанское шоссе, слышал, можно выехать. Походу. Вот больничка. Да. Мы сейчас ее объезжаем, за ней направо. И пошли там полукругом. И вот. Вот сюда вот она дорога. Это же дорога? Ну да, наверное, дорога. Ну все, блядь, погнали. Пускай сидят, блядь, яички много. Ну, блядь, я бы лучше его не грел. Ну хотя... Они ж на звук сейчас могут активироваться. Ну давай, блядь, еще не заведись. Они еще так это маршрут подскажут, там классное место есть покататься, за переезд, там туда. Кусты, блядь, самые ближайшие, хуевая дорога, там где машина не пройдет. И потихонечку едешь, а там где-то шкеримся. Я разъебусь и меня поймают уже. Ну это будет эпично. Контент на 3500. Лучше, блядь, пусть этот, знаешь, блядь, уже 3500 эти влепят, блядь, ну зато эмотик хоть не разъебу. Погнали, короче. Нехуй сидеть. Бать. Вот эта дорожка нам тут стоит, конечно. Алло, Здорово. что за францы, блядь, повязали вас? Нет, А где вы, съебались. что там? Вы куда там, где-то хуербуерами? Ну да. Короче, где мы? Ну погнали, пока еще не пиздец полный. Блядь, мне уже пиздец, я уже... Ты уже нихуя не видишь, короче, да? Собака как-то упала. Ребята, здравствуйте, вот это будет весело. Собака с поводком, блядь, ну, с ошейником съебалась от него. Иди домой, иди обратно. Пёс, иди обратно. Посмотри карту пока, куда нам поворачивать. Пёс, давай. Хороший, иди, хозяин, иди, давай. Давай. Побежал. Давай. Оп. Все, погнал он обратно. Что, все, навигатор сломался? Ну, я пролетел мимо этого. Все, приехали или проехали. Ага. Что, едем? А куда? Обратно? Красота. Красотущая. О, навигатор наш приехал. Поехал, точнее, уже дальше. Интересно, меня входно занесло. Вот,
Все окей. Я так не могу на лысой резине. Не, нормально, просто лег. Она поняла, она чпоньк. Просто на себя дать. Они... О, все. О, еще чуть-чуть. О, заебись. Колесо заблокировано заднее. А, ну не передач, наверное. Блять, а я думаю, что он, сука, не тянется. Неудивительно. Да, все заебись. Ага. Да в эту ж попал. Поднимет. А, да. О, это зеркало отвалил. Грустно. А где оно? Я понял, что их снимают, когда едут на покатушке. Зеркала. Ярик, блядь, зеркало разбыл. Хуёво. Ой, блядь. А, та хуйня, запаяем. Заклеим. Ворота открыли. А кто тебя хуй нарисовал? Тут надо фонтанчик сделать. С завода так шло. По заводу. Бордюр. Да пофиг. Оп. Все. Оп. И за этот самый заглох. Давай. Вот так вот на дыбы отрывается, я не могу. Серьезно? Давай попробуем. Прикинь, у меня походу заканчивается топливо, и я такой еду, переключаюсь, а он мне баком в грудак меня тормозит. И я такой, блядь, что за хуйня? Я думал, у тебя такой щелчок был какой-то резкий, понял, удар. Я такой смотрю, ты отстал, думаю, блин, что Ну, я постою. Просто на Хондах нет тормозов. Едем на ВОХ. У вас, как всегда, что-то не работает. Все как всегда. Да. Горел компрессор. А? Горел компрессор. Так это второй ОКО подряд. Мы только что были на одном, там та же самая. Он накачал мне 2,5 показал, а у меня по компьютеру 3,3. Просто здравствуй. Просто здравствуй. Да, здравствуй, потом наложишь, да, это. Нормально, нормально, да, можно. Ты уже когда ехал, понимаешь, я еду, чувствую, у меня из-за того, что я ссать хочу, у меня кончик примерзает, понял? Ты на задней остановился и резко захотел ссать. Два раза. Здорово. Ты разбираешь? Нет, ставлю. Масло меняешь на BMW? Здорово, заебал. Как дела, заебал? Что у тебя за индусы там? Здорово, как дела, заебал уже. Опаньки. Индейцы какие-то. Жопоньки. 100%. Я как раз кофе заехал попить и думаю, поеду дальше.
Да, вот такие вот у нас, собственно, дела. Ой, как мокро. Ой, как хорошо. Поедем. А что делать? Ой, как хорошо. Ой, как замечательно. Ой, как классно. Ой, как великолепно. Блядь, ты идиот или как? Или мне показалось? Блядь, давай затормозим сейчас. Блядь. Опа, я опять вас обеда. Тихо, Жигуленок. Я туруруру. Ну куда ты меня режешь? Скажи мне, пожалуйста. Что все такие? Слушай, все подрезают, все. Страшно. Очень страшно. Ай, ветер в лицо. Холодный, мокрый. С этим, с каплями. Самолет куплю, я себе ему улечу. Небо алое, на камень не кручу. I love you, 3 слова я тебе скажу.